Куколки, привет! Ну, привет! В одну сторону шпагатик, ех! А ты батыши, солдаты, а ты баты на базар. Девочки, мама нам сказала пойти в лес и насобирать там кучу грибов и ягод. Она сварит из них суп и ягодный салат. Я не пойду, у меня соревнования сегодня. Идемте! Неужели ты научилась быстро бегать? Ой, кажется, я первая пришла. Ой, заборчик, ничего себе лес. Ой, какой красивый цветок.